Псалом 22. Псалом 22. И, конечно, вы помните, что в четверг здесь выступали наши американцы из Уолл-стрит в Нью-Йорке. Наш брат Шени Асан, который работает вместе с этими миллиардерами, 500 самых богатых людей мира. И они приехали к нам, они с бизнес-приложением, к нашим бизнесменам и так далее. И если у кого-то будет бизнес-приложение, и вы бы хотели, чтобы иметь партнеры американцы и так далее, и вас не было в четверг, или вы не смогли быть на клуб 1000 сегодня, то подойдите к Свете. Здесь есть Света, который будет представителем. Смотри туда в зал, чтобы тебя знали. Будет представителем этих наших друзей. И я хочу, чтобы вы могли бы к ней подойти и с вашим приложением, она выслушает вас. А я сегодня хочу проповедовать из книги Псалтирь, Псалом 22. Псалом 22. 22 глава Псалтирь. С 1 по 6 стихи, то есть вся глава, короче. С 1 по 6 стихи. Вы нашли? Псалтирь 22. С 1 по 6 стихи. Господь, пастырь мой. Давайте мы все будем читать вместе. Это место Писания. Раз, два, три. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня в наслаждении жития и водит меня к водам тихим. Подкрепляет душу мою, поправляет меня на стези правды ради имени своего. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мной. Твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил передо мной трапезу в виду врагов моих. Умастил елеем голову мою. Чаша моя преисполнена. Так, благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей. И я пребуду в доме Господне многие дни. Аминь. Я хочу попросить, чтобы кто-то взял микрофон еще один и сел там, может, впереди, или вы будете мне помогать читать, да? Есть, да? Я буду много места Писания говорить сегодня. Вот это Псалом одна из самых известных и самых распространенных Псалом в христианстве. Все его знают. Даже если не полностью, то хотя бы частично. Я лично, когда я был неверующим, я ходил в такую школу, где нам всем говорили выучить этот псалом наизусть. И мы все его выучили наизусть, и перед сном мы все его всегда читали. И перед каким-то важным делом тоже читали. И когда какие-то проблемы, вспоминали этот псалом. Либо это псалом 22, либо псалом 90. Везде у всех на устах. Окей? Но что-то я хочу вам отметить сегодня. Здесь написано: Господь, пастырь мой. Поэтому я ни в чем не буду нуждаться. И мы всегда это все говорим, и мы думаем, если я буду молиться по этому месту по Писанию, значит, и я не буду нуждаться ни в чем. Но давайте я вам скажу, друзья мои, несмотря, по моему опыту, несмотря на то, что я читал это место Писания, молился по этому месту Писанию, я так нуждался, что ой-ой-ой, ужас. У меня все равно при этом ничего не было. Почему? Потому что я думал, может быть, что-то я неправильно делаю, или что-то Бог не хочет мне помочь,
Или что-то это слово на меня не действует, короче. Написано, я ни в чем не буду нуждаться, а я только в одних нуждах. И я вам скажу, что очень много таких случаев. Наверное, миллионы верующих по всему миру считают это местописание и надеются на то, что их проблема все решается, и Бог будет действительно заботиться о них, и что нужды не будут, и так далее. Но при этом страдают и мучаются. Так, написано, я ни в чем не буду нуждаться. Ни в чем. Как это так? Ни в чем вообще? Да, это то, что Бог говорит. Но Он говорит, если Бог твой пастырь, ты ни в чем не будешь нуждаться. И мы думаем, Господи мой, а почему я тогда имею столько проблем еще? Если то есть Бог пастырь обозначает, что Господь будет заботиться о тебе. Это иллюстрация, это как бы здесь, это Писание рисует нам картинку о пастухе. Пастырь, это как пастух. Вы знаете, что пастух всегда заботится о своем овцах. И пастух находит пажития для них. Пастух приводит к воде, пастух ведет, пастух все делает для этих овец. И действительно, овцы ни в чем не нуждаются, если есть пастух. Пастух находит территорию, зеленые пастбища и так далее. Однако, в этом месте Писания есть что-то, которое Бог мое внимание обратил. Бог мое внимание обратил на то, что я и мы не будем ни в чем нуждаться, только в том случае, если мы позволяем Богу быть нашим пастором. Господь, пастырь мой, является ли Он вашим пастором на самом деле, или это только на словах? Вы ни в чем не будете нуждаться, только в случае, если на самом деле вы настолько покорны Ему, вы настолько послушны Ему, вы настолько подаетесь вождению пастора, вы настолько подаетесь Его руководству, что безусловно, и Бог мог бы свидетельствовать, что действительно ты послушный овца. Только в этом случае ты не будешь ни в чем нуждаться. Тогда Он будет о тебе заботиться, Он будет тебя вести, Он пажитям и так далее, сложным пажитям, и Он будет обеспечивать тебе и воду, и все, в чем ты не нуждался. Но это только в том случае, если сначала надо позволить Богу быть твоим пастором. Сначала надо позволить Богу быть твоим руководителем, своим господином, своим руководителем. Надо позволить сначала Богу быть пастором для тебя, прежде чем Он позаботится о том, что ты ни в чем не будешь нуждаться. Вы знаете, у пастора бывает не только овцы, у пастора бывает тоже и козлы. А козлы, когда ему говорят, не иди туда, он именно туда идет. Но, чтобы ни в чем не нуждаться, надо быть овцой. А овца, она очень послушная. Она действительно следует за руководством и за направлением пастора. Вот эта овца и не будет нуждаться. Но если кто делает свое, что он хочет, живет своей жизнью, идет своей дорогой, но как он не будет нуждаться? Бог не будет брать за такого овца ответственность. Потому что он не послушный, он не идет дорогой отца. То есть, ты ни в чем не будешь нуждаться, только по мере того, поскольку ты послушный. И по мере того, поскольку и насколько ты следуешь за руководством пастора. Господь, пастырь мой, это должно быть на самом деле. Господь, что действительно факт есть, что действительно Господь есть мой пастырь. Если как там сказать, является ли Он вашим пастором?
Можешь ли ты свидетельствовать, что да, он мой пастор? Может ли сам Бог засвидетельствовать за тебя, что действительно ты послушный овца, и что действительно он твой пастор? Если Бог об этом не может свидетельствовать, значит, ты будешь так нуждаться, что ой-ой-ой, тебя будут еще жалеть. Если ты не следуешь за его руководством, ты будешь нуждаться. Итак, Евангелие от Иоанна, 14:21, пока откроете и будем читать. То есть мы должны делать свою часть, послушаться пастору, прежде чем пастор мог выполнить свою часть. Часть пастора, то есть наш главный пастор это Иисус. Он сможет заботиться о нас, чтобы быть нашим пастором, чтобы мы ни в чем не нуждались, только если мы уже выполняем свою часть, только если мы за ним следуем. Вы знаете, Бог требует сначала послушания у нас. Я вам расскажу историю. Когда я покаялся и пришел к Богу, мне было 19 лет. 19 лет это активный возраст. Активный возраст. К этому времени я уже знал, что такое boyfriend, girlfriend, встречался. Но я никогда не пил, не курил, ничего. Но все равно были проблемы, да? Жил в блуде. Не жил там, встречался, жил. То есть, как это была общая практика. Встречается с девушкой, парнем. Но это блуд. Я где-то знал, что это блуд, но все так живут, я тоже так буду жить. Поэтому я так нуждался, что страшное дело. А потом пришел к Богу. Ну, в это время, конечно, я молился. Я читал эти местописания, цитировал. Оказывается, что читать просто сухое местописание, это ни о чем не гарантирует. Это тебе надо привести свою жизнь в соответствие с желанием пастора. Тебе надо упорядочить свою жизнь. Тебе надо жить порядочно. Прежде чем, тебе надо слушать его голос. Тебе надо слушать его заповеди. Повиноваться ему. И когда он видит, что ты послушный овца, и что ты порядочный, он тебя начинает действительно заботиться о всей твоей нужде и берет на себя ответственность за тебя. Но, ладно, что я был в миру. А потом я покаялся и стал верующим, и стал ходить в церковь. И стал верить, что теперь я уже не грешу, и ничего не делаю плохое. Я стараюсь служить Богу и слушаться Ему, и жить так, как Он хочет. Но все равно изобилия не было. И вы знаете почему? Что я потом понял? Я понял, что Богу надо мое послушание бескорыстно. Чтобы я послушался Богу. Чтобы я следовал за Ним, не потому что мне нужно, чтобы Он мне потом что-то дал. Вы понимаете, да? Как некоторые приносят десятину. И говорят, вот я прошлый месяц положил $10. Чего мне 100-крат не было. Чего не было $10 000. То есть, если мы будем торги вступать с Богом, тогда мы корыстливы. Это будет корость. Это будет корыстливые цели. Это нечестно. Оказывается, когда я пришел к Богу, я ожидал, что теперь Господь станет моим пастором, и все теперь будет сразу. А Он пауза. Первый год пауза. Второй год пауза. Третий год пауза. Господи, ты есть или нет? Чего-то небо, что-то не открывается. Десятину даю, да, пожертвования даю. Что-то туго идет это дело. Пятый год пауза. Но я оставался верным с Богом. Что я буду жить правильно. Если Его Слово так говорит, так буду жить. Если этого нельзя делать, не буду делать. Был посвященный Богу, поскольку сколько я мог. Я не был совершенный, как вы все, да? Спотыкался, но старался. Бог видит, что я старался. И знаете, что я потом обнаружил? После где-то 8 лет, что-то, такое впечатление, что облака начали раздвигаться по сторонам. Небо начало, открываться. И как повалилось, так точно убедился 100%, что Господь мой пастырь. Он взял ответственность за меня после того, как я проявил свою верность прежде всего. Вы знаете, некоторые люди не хотят быть верным малым.
Некоторые люди не хотят быть верны ни в чем. Они хотят сразу результат. И не видя результат сразу, и они кидают все. Такие люди никогда ничего не будут иметь. Это то же самое, что мы говорим за мира сейчас тоже. То есть мы живем фальшивую жизнь. Слушайте, ничего прекрасного не рождается без труда. И ничего прекрасного не рождается без каких-то боли, мучения, старания и какие-то напряжения. Все рождается только через труд, через напряжение, через и так далее. И тут Господь мой пастырь, сначала вы должны убедить Бога в том, что Он ваш пастырь. Вы должны показать Ему и убедить Бога в том, что вы послушные дитя. Что да, Господь, я настолько Тебя люблю. Ты мой пастырь. И не важно, ты благословишь меня или не благословишь. Ты меня будешь давать процветание или нет. Работу или нет. Исцелишь, не исцелишь. Не важно. Но за то, что ты простил мне мои грехи. За то, что ты спас мою душу. За то, что ты взглянул на меня. За то, что ты помиловал меня. За то, что ты написал мое имя в книге жизни. За то, что ты меня принял как дитя. Даже если ты больше ни одного чуда мне не сделаешь, я твой слуга навеки. Я буду за тобой следовать. Я буду слушаться твоему слову. Я буду за тобой ходить. И если мы действительно не просто словами, вы знаете, мы все умеем, уже привыкли, научились словами говорить. Но если не только словами, мы будем это только сухими словами говорить, но если мы будем действительно своим образом жизни это подтвердить, вы знаете, Бог начинает свою сторону завета выполнять. Вы понимаете меня или нет? Господь пастырь мой. Только в том случае, если Он на самом деле пастырь мой. Позвольте Ему быть вам пастырем. Будьте послушным овца. Тогда вы ни в чем не будете нуждаться. Читайте это местописание Иоанна. Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня, а кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим, и я возлюблю его, и явлюсь ему сам. Теперь я хочу сказать вам, пишите, пожалуйста, какими способами Бог хочет быть нам пастором. Как знать, Бог мой пастырь или только слова говорю? Каким образом быть, как я могу убедиться в том, что Он мой пастырь? Господь пастырь мой. Он действительно мой пастырь или нет? Как убедиться в этом? Первый. Через послушание. Бог хочет, чтобы мы послушались Ему. В этом местописании, которое мы читали, читайте еще раз. Вы увидите, что Бог, как пастырь, требует от нас, прежде всего, что? Послушание. Он говорит, что если мы Его овцы, мы будем Ему слушаться. Читай. Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, и что Он делает? Тот любит соблюдает. меня. Не просто иметь заповедь, но надо что делать с этой заповедью? Соблюдать. Если мы действительно есть последователи Иисуса, и если мы говорим, что Он наш пастырь, то нужно соблюсти Его заповеди. И если мы соблюдаем Его заповеди, это действительно будет показать, что мы Его на самом деле любим. Дальше считайте. А кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим. И я возлюблю его, и явлюсь ему сам. Видите, если вы действительно любите Бога, слушайтесь Его заповеди, Он сам возлюбит вас. То есть ваша любовь к Богу притягивает Его любовь к вам. Ваше отношение к Богу, ваше трепетное отношение к Богу, оно делает вас трепетным перед Его глаза. Но если ваше отношение к Богу это такое поверхностное, да? Как-нибудь, такое шутливое, такое несерьезное. У вас такое же будет отношение от Бога к вам несерьезное. Отношение Бога к вам, насколько Бог будет пастырем вам или нет, зависит от того, насколько вы себе настраиваетесь к Нему, насколько вы Его пастор или нет, насколько вы послушны Ему или нет. Если вы действительно Ему послушны, если вы действительно за Ним ходите, это определяет, насколько Он будет вам пастором. Допустим, есть
мы можем сказать, 2 человека, допустим. Можно 2 человека сюда к нам? 2 человека, как пример. Пожалуйста, бегом. Вот женщины более активны, чем мужчины. Мы не нашли мужчин, а женщины побежали. Допустим, сестра не шутит с Богом, если его словом не шутит, если его заповеди не шутит. Что бы Бог не сказал, она первая идет и выполняет. Не блудит, не курит, не матюкается, не ворует, занимается бизнесом, зарабатывает честно свои деньги, да? А он, шарики, да? Шарики, как мужчины. То сегодня в казино, то завтра проституткой, а потом в воскресенье в церкви. Или раз в неделю в церкви. А потом начинает спрашивать, а почему Бог тебя так благословляет? А я же тоже хожу в церковь. Слушай, проснись. Она верна малом. Она показала себе доброй овцой. Он говорит, Господь мой пастырь. Он не твой пастырь, потому что он тебя не ведет, тратить все твои деньги в казино. Он не твой пастырь, он тебя не ведет проституткой. Он не твой пастырь. Господь пастырь мой. И потому я ни в чем не нуждаюсь. Если на самом деле он твой пастырь, ты ни в чем не будешь нуждаться. Но он должен это проверить. Есть момент, может будет время, когда ты пока будешь нуждаться, пока он тебя проверяет. Пока он тебя проверяет, насколько ты будешь ли ты послушный ему, и когда хорошо, и когда плохо. Будешь ли ты за ним следовать, когда хорошо, и когда плохо. Будешь ли ты действительно хорошим, добрым, овцой все время. Будешь ли ты себя хорошо вести, и будешь слушаться ему, несмотря ни на что. Когда ты проверен, прошел и холодное, и горячее с ним, и добро, и хорошее, и все равно остался верным и стабильным, тогда посмотрите, что Бог начнет делать. Бог начнет вам тогда показывать такие чудеса. Он начнет вам демонстрировать то, что это Он владеет небом и землей. Он начнет вам показывать, что золото ему принадлежит. И что серебро это его. Он начнет вам доказывать, что защита только от него идет. Он начнет вам доказывать, что величие Бога, что оно не может быть ограничено. Бог начнет вам показывать все его прелести со всех сторон. Бог вам начнет благословить здоровье, благословить в доме, благословить на работе. Бог начнет благословить вас во всех ваших делах. Он начнет показывать, что действительно Он ваш пастырь. Когда вы сначала показали, что вы должны показать, что Он ваш пастырь тем, что вы слушаетесь Ему. Вы поняли этот пример сейчас, да? То есть, это я решаю, как Бог должен ко мне отнестись. Если я себе веду хорошо, соответственно, Бог меня ко мне хорошо, соответственно, относится. Но если я так живу, так же будет Божье отношение ко мне. Короче, к лукавому Бог лукавый. Но Бог тоже проявляет себя лукавым. А к доброму Бог проявляет себя добро. Вы понимаете, к чему мы говорим, да? Все, спасибо. Помоги девушке. Первое, что чтобы Бог стал нашим пастором, нам надо слушаться Ему. Второе. Притчи 1:7. Написано, начало мудрости – это страх Господень. Начало мудрости – это страх Господень. Господь хочет быть нашим пастором через страх Господень. Бог хочет, чтобы мы имели страх Господень. Чтобы мы имели страх Господень. Страх Господень. Что это означает? Это значит иметь благоговение к Богу. И Бог ведет нас через страх Господень. Бог ведет нас через послушание. Бог нас ведет через страх. Не страх патанический, да? Что я не могу подойти к Богу, Он страшный, Он убьет. Не такой страх. Речь идет о страхе, который говорит, что я не хочу Бога обижать. Я не хочу ничего делать против Него.
против Его воли. Я не хочу идти своей путой, не посоветоваться с Богом. Я не хочу ничего делать, что будет огорчать Бога. Я слишком Его люблю. Я слишком Его уважаю. Он слишком дорог мне. И я не могу Его огорчать. Я хочу Бога огорчать. Потому что страх Божий, потому что я знаю, что за все, что я делал, есть Божья кара, все равно, в конце концов. Есть Божья кара на небе. Если я ворую, даже если правительство меня не поймет, даже если закон меня не поймает, все равно люди меня, Бог меня поймает. Слушайте, не беспокоит журналиста, пускай он живет свою жизнь. Короче, очень важно, чтобы мы знали, что мы ходим перед Богом. Мы все ходим под Богом. Мы все ходим где? Под Богом. Мы ходим все под Богом. Бог видит все. Даже если люди не увидят, Бог все это видит. Даже если никто не знает, Бог знает. Что такое страх Господень? Страх Господа обозначает моя жизнь, которой я живу в тихаре. Это то же самое, что я могу жить публично. Я не живу двойной образ жизни, потому что я не смотрю на вас, я смотрю на Бога. Я не хочу, чтобы вы меня оценили, я хочу, чтобы Бог меня оценил. Если у человека есть страх Господня, он не ворует, он не коррупционер, он не коррумпированный. Почему? Потому что он боится Бога. Если человек женат, и он имеет страх Господа, не надо, чтобы муж, чтобы жена дежурство назначила после его офиса, куда он ходит, не убежал ли он в соседке или что-то. Надо, чтобы она знала, что он верующий, он имеет страх Господа, и если он имеет страх Господа, я точно знаю, что он не гуляет. Если человек имеет страх Господа, жена может спокойно жить. Я каждый месяц езжу по миру, хотя бы 2 недели. Я не вижу свою жену 2 недели, месяц. И моя жена даже не беспокоится, даже в голову не приходит, потому что она знает, мой муж имеет страх Господний. Ничего не может быть, даже мысли даже не может быть. Даже, видите, потому что когда человек имеет страх Господень, уже не важно, где он находится. Он знает, что Бог везде, Бог его видит. И Бог хочет, чтобы мы так жили. И Бог смотрит на наше сердце. Если Бог видит, что да, мы живем порядочно, что у нас страх Господень, что мы послушны Ему. Третий, что Бог хочет, как Бог ведет нас, как мы можем быть Его. Не, вообще, по поводу страха Господня, еще одно место Писания. На Псалом 25, или 24, наверное, будет. 24 Псалом, 13 стиха по 14 стих. Душа его пребудет во благе, и семя его наследует землю. Тайна Господня, боящимся его, и завет свой он открывает им. Класс. Давай читай 12 стих также. Очи мои всегда к Господу, ибо Он извлекает из сети ноги мои. Так, и дальше. Презри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен. Скорби сердца моего умножились, выведи меня из бед моих. На это какой? Какой стих? 16. Не, я говорю 12 читаю. Кто есть человек, боящийся Господа? Ему укажет Он путь, который избрать. Именно с 12 по 14. Душа его пребудет во благе. Еще раз 12. Кто есть человек, боящийся Господа? Ему укажет Он путь, который избрать. Окей. Он говорит, если вы найдете человека, боящегося Господа, Бог укажет этому человеку, какой путь, по которому ему идти. То есть Бог начинает быть его пастором. Бог начинает ему указывать путь, по которому ему идти. Если он боится Господа. В этом месте Писания, в другом переводе так написано, если вы найдете человека, кто боится Господа, его стези всегда будут направлены Господом. Он не заблудится. Он не будет ошибаться. Контракты неправильно не будет подписывать. Он не пойдет на улицу именно тогда, когда в аварию попадает машина. Он не сядет в автобус, который не доедет до предназначения. Вот. Он говорит, найдите человека, который боится Господа, и вы увидите, что за таким человеком
будет наблюдать Бог. Бог будет стерегаться за ним. Бог будет убеждаться в том, что этот человек не попал ни туда. Он всегда в точку. Найдите человека, который боится Господа, и вы увидите человека стези, направляются Господом. Направляется Господом. Кто из вас хочет, чтобы Господь направлял его стези? Одно только условие. Он должен быть вашим пастором. А как это убедиться в этом, как это доказать? Надо бояться Господа. Надо иметь страх Господа. Надо жить порядочно перед Ним, когда люди там есть, когда их нету. Надо не делать человеку ближнему то, что вы не желаете себе делать. Вы увидите ли вы человека, который боится Господа? Господь направляет стези его. И это еще не все. 14 стих. Душа его пребудет во благе, и семя... Если человек боится Господа, душа его где? Пребудет во благе. Бог будет ему пастором. И он ни в чем не будет нуждаться, потому что его душа будет во благе. Что такое благо в этом местописании? Имеется в виду, что его душа будет благополучие, будет процветание. Если он боится Господа, Бог гарантирует, что этот человек, его душа всегда будет благе. Человек, который боится Господа, не будет страдать от депрессии. Человек, который боится Господа и живет по его заповедям, не будет страдать от уныния, от того, что у меня нет настроения сегодня, завтра нет настроения. Нет, его душа будет благе. Что такое душа? Это эмоция, это чувство. Он в радости всегда. Он не в унынии, потому что он живет правильно. Душа, грехи не задушивают его душу, потому что он живет правильно. Его душа будет в благе. Так дальше. И семя его наследует землю. И дети, кого кто боится Господа, наследуют землю. Я вам скажу, многие из вас, если вы сделаете исследование, почему вы сегодня спасенные, верующие, и почему вы вообще остались жить в этой земле, где-то в вашем роду найдется кто-то, кто когда-то молился, кто когда-то был священником или верующим. Только за счет них вы остались живы. Вы помните, сколько людей умерли, даже одни голодоморы, сколько умерли, 10 миллионов. На войне сколько умерли. Некоторые родов, людей, которые раньше жили на этой земле, их уже нет, давно. Потому что нечестивые не наследуют землю. Только праведники, люди, если дети, не потому что ваши праведники, но если ваши прадедушки жили праведно, и они служили Господа, боялись Господа, и благодаря их жизни, многие из вас и вошли в Царство Божие. Многие из вас были коммунистами, делали какие-то гадости, ваши родители, но благодаря который Бог дал слово, что дети ваши будут наследовать землю, благодаря им многие из нас еще остались сегодня. Вы слушаете меня, нет? Так что не важно, что ваши дети, как ваши дети сейчас ведут себя. Если вы будете служить Господу, если вы будете действительно порядочно вести себя и служить Господу, слушайте, Бог будет заботиться о ваших детях. Дети ваши, внуки ваши, потомки. Пускай они рассказывают, что хотят сегодня. Не хотят служить Господу, хотят грешить. Но обетование Бога остается для вас, потому что вы боитесь Господа. Он будет хранить ваши семьи. Вы слушаете меня, нет? И дочитайте 13 стих до конца. Тайна Господня, боящимся Его. И это то, что мне больше нравится. Это читай еще раз. Тайна Господня, боящимся Его. И если вы боитесь Господа, вы знаете, что Бог еще начнет делать? Он начнет вам открывать Его тайны. Тайны на работе, в бизнесе, в служении, в жизни. Вы начнете понимать то, что обыкновенные люди не понимают. Тайны жизни. Вы начинаете разуметь жизни. Разумение жизни не приходит. Тайны Божьи. Вы в курсе, что вообще-то в этой жизни очень много тайн. Есть, только люди, которые знают тайны, они прорываются вперед. Благодаря тому, чего они знают. И Бог говорит, тайны Господни. Даже не материальные тайны, не бизнесовые, не какие-то карьерные, не политические,
а Господни, Божьей мудрости, Соломоновой мудрости. Тайны Господни Он доверяет только одним людям. Тем, которые Его любят и доверяют, и боятся. Бог доверяет Его тайны. Не человеческий ум, не человеческая мудрость, что можно читать в книгу или какой-то прочитать какой-то учебник. Господни тайны. Так хотите, чтобы Господь доверял вам Его тайны? Надо действительно бояться Его и ходить в страхе Господне. Жить согласно послушанию Слову Божьему. И третий, как Господь нас ведет. Это четвертый уже будет, да? Но не важно, сколько там получится. Следующий способ, как Господь вас ведет. Он будет вас вести через ваши земные пасторы. Через ваши земные руководители, через земные ваши пастыря, через земных руководителей. 1 Иоанна, 1 послание Иоанна, 4 глава, 12 и 20 стихи. 12 и 20 стихи. Не 19, а 12. 12 и 20 стихи. Вот дело в том, что Бог тоже дает нам духовных наставников. Бог дает нам духовных руководителей. Для того, чтобы мы могли за ними следовать. Бог ведет нас через... Бог есть наш духовный пастор, да? Наш главный пастор. Но Он дает нам тоже пастыря на земле. Он дает нам тоже пастыря. Он говорит, что я дам вам пастыря по сердцу моему. Бог дает нам пастыря по сердцу Его. И Бог будет нашим пастором также настолько, насколько мы будем следовать за тем земным пастором, который Он дал нам. Читайте, пожалуйста. Бога никто никогда не видел. Если мы любим друг друга, то Бог в нас пребывает, и любовь Его совершенно есть в нас. Видите, Бога никогда никто не видел, поэтому иногда мы видим Бога через Его представителей на земле. Мы видим, если вы говорите, что я следую за Богом, Он мой пастор, а как ты можешь послушаться Ему? Как Он может тебя вести, когда Он тебе отдал на земле здесь пастора, и ты не следуешь, ты того не уважаешь и не слушаешься? Как ты можешь слушаться того Бога, кого ты вообще не видишь? Как ты можешь слушаться Бога, кого ты не видишь? Надо сначала научиться слушаться пастора и лидера, кого ты видишь, прежде чем ты можешь говорить, что да, я слушаю пастора, которого я не видел. 20 стих. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? Как вы можете любить Бога, которого вы не видите, если есть человек, который вы видите? То есть, эти есть способы, как мы можем знать, мы следуем за Богом или нет. Мы являемся добрые овцы или нет. Бог наш пастор или нет. Бог может быть твоим пастором и хочет быть тебе пастором, потому как ты ходишь послушание перед Ним, потому как вы ходите в страхе Господне, потому как вы слушаете земным пастором, который вам дает. Псалом 21, 22, 1, где мы начали. Господь, мой пастор, и потому я ни в чем не буду нуждаться. Если Господь меня ведет по жизни, если я слушаюсь Его вождению, если Он меня направляет, и я покорный Ему, то тем более я знаю, что я ни в чем не буду нуждаться. Не буду нуждаться только в том случае, если я послушаю Ему, если я покорен Ему, если Он меня ведет. Допустим, некоторые люди занимаются бизнесом, да? Крадут у того, другого дурят, обманывают, продают за повышенным ценам,
пользуются незнанием другого клиента и так далее. И говорят, я верующий, Бог меня должен благословить. Не благословить. Потому что ты не следуешь за его принципам. Он будет тебе, ты ни в чем не будешь нуждаться, он будет брать за тебя ответственность, он начнет за тебя заботиться только в том случае, если ты убедишь его, если ты душой и сердцем ходишь с ним и доказываешь, что он действительно твой пастырь. Если он твой пастырь, тогда ты не будешь ни в чем нуждаться. Но если мы не будем позволять Богу вести нас, братья и сестры, слушайте сюда, есть обратная сторона медали. Если Господь не твой пастырь, если ты не следуешь за его руководством, то ты точно будешь нуждаться. То вы точно будешь так нуждаться, что ужас. Не важно, ходите в церковь или нет, не важно, бьете себя в грудь, я верующий. Или нет, не важно, чего вы заявляете, но если вы не ходите в послушание Ему, если вы не ходите в страхе Господне, если вы не ходите и не слушаете вашему лидеру, вы будете так нуждаться, что ужас. Только тому, кому Бог является пастором, только он не будет ни в чем нуждаться. А тот, которому Бог не является пастором, он живет как он хочет, он сам себе пастор. Хочешь, не хочешь, будет нуждаться. Не в семье, не в семейной жизни, то в материальной жизни. Не в материальной жизни, то в профессиональной жизни. В чем-то будет абсолютно огромное неустройство и нужда. Но в этом месте Писания, он говорит, он покоит меня, он говорит, я ни в чем не буду нуждаться. В чем Бог, а если Господь действительно есть мой пастырь, я ни в чем не буду нуждаться. В чем люди могут нуждаться, друзья мои? Возьмите картину пастуха и овец. А пастух должен обеспечить прежде всего едой, пажития. Если мы действительно ходим за нашим пастухом, пастором Иисусом, то гарантированно будет обеспечение для нас. Во-вторых, что должен обеспечивать нам пастырь? Это здоровье. Если мы ходим за Иисусом, мы слушаем Его законы о здоровье, о духовной, о всей сфере, другой сфере жизни, мы тоже не будем нуждаться в здоровье. Не будем нуждаться в мире, покое, радости. Не будем нуждаться в сохранности, защите, безопасности. Но второй стих. Он покоит меня на слаженных пажитях и водит меня к водам тихим. Он покоит меня. Видите, покой, мир. Это есть то, что мы получаем, когда мы ходим с Богом. Руководство, обеспечение, радость, исцеление, праведность. Это есть те вещи, которые Господь обеспечивает нам, когда мы действительно за Ним ходим. Третий стих. Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени Своего. Господь начинает давать нам победу. Бог дает нам подкрепление. Бог дает нам направление. Бог дает нам праведность. 4 стих. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, то Бог обеспечивает нам безопасность, защитой, освобождение от страха, потому что Ты со мной, Он всегда будет с нами. Твой жезл и Твой посох, они успокаивают меня. Бог дает успокоение. Бог дает ангельские охраны, если мы действительно за Ним ходим. 5 стих. Ты приготовил передо мной трапезу в виду врагов моих. Умастил елеем голову мою. Чаша моя преисполнена. Господь переполнит нашу чашу, если мы ходим перед Ним. Если Он наш пастырь, то действительно мы не будем нуждаться. Не будем нуждаться ни в елей на голову нашей. И перед виду врагов наших Он благословит нас.
и приготовит трапезу нам, не будем ни в чем нуждаться. Так, 6 стих, так благость и милость будет сопровождать нас во все дни наши, и мы пребудем в доме Господнем все дни, если наш Бог будет нашим пастором. Не только на слова, но на деле. Короче, суть проповеди понятна вам или нет? То есть мы ни в чем не нуждаемся, только в каком случае? Не слышу. В случае, если действительно Бог есть наш пастор. Если Он не наш пастор на деле, если мы только говорим, что Господь мой пастор, ни в чем не буду нуждаться, то это неправда. Мы точно будем нуждаться. Как бы мы ни крутили, мы не можем Бога обмануть. Он все видит, Он все знает. Давайте преклоним нашу голову. Давайте помолимся Богу, чтобы Он действительно стал нашим пастором. Давайте преклоните вашу голову, мы будем молиться. Что Господь действительно стань моим пастором, будь моим пастором. Не только на слова, но я хочу, чтобы ты вел меня. Я хочу подаваться твоим руководством. Я хочу, чтобы ты руководил меня, чтобы ты направлял мои стези, чтобы ты помогал мне по жизни. Я хочу быть послушным тебе во всем.